Какой темный-темный пион, почти что черный. Какая красота, такой цвет шикарный. Это пион древовидный. И вот какой темный. Это я все сейчас пионы буду показывать. Какой замечательный. Доктор, и меня, знаешь, смутило. Я второй год на них смотрю. Может, мой пропавший Мадилон. А когда он отцветает, он белеет, да? Да, он. Какой красивый. Ой, ну это вообще такой интересный, он немножко с крапом. Крапчатый пион. Жуки отдыхают. Ну вот, хороший. А это пион модный зеленый. Какие большие. Они уже почти отцвели. Какой красавец. Очень высокий, мне по пояс выше даже. Красавец. Какой яркий розовый. Красавец. Какие помпоны шикарные. Вот по сравнению с моей рукой. Гигантские. Какая красота. А вот кленик. Такой нежненький. Красивенький. Он ранней весной был прям бордовый. А теперь желтенький стал. Какой интересный. Желтый с бордовыми серединками. Все разные. Какая красота. Это я в саду, в таком райском. Загляденье. А вот еще какой хороший. Кто это, интересно, как его зовут? Хороший. Совершенно гигантский. Красавец. Съел и понял, что все. Начинаю вставать. Встретил, вот там заболел. Илюшка вещает тут чего-то.
громко.